Этот звук ты не слышишь, но тело чувствует. Инфразвук – это очень низкие колебания. Они проходят сквозь стены, землю и даже через человека. Его создают океанские волны, грозы, ветер в горах и даже вулканы. Ты его не слышишь, но он может вызывать тревогу, дрожь и чувство страха без причины. Иногда страх появляется не из мыслей, а из самой планеты. Если хочешь знать, как природа влияет на нас даже в тишине, подписывайся на канал.